Всем привет! Мы уже в городе. Мы уже в городе. Это наша шумная улица, которая ночью не дает спать. На улице дождик небольшой, где-то градусов 8. Эй, щебетунья, это Синичка. Сейчас позавтракаем и пойдем гулять. Прохладно с открытым окошком. И закрываемся. Опять завтраки. Обеды, ужины. Только дома. Утро доброе, Борис Николаевич. Давай за стол завтракаем. Не кряхти. С городской жизнью тебя. Сегодня второй завтрак в городе, дома. Теперь на полгода. Еще раз всем привет. Сегодня у нас все музеи и выставки в Вологде бесплатно. Ну, как нам не воспользоваться этим? Вот мы едем сегодня в музей Кружева. Сейчас по городу едем. Машин полно. Надо воспользоваться таким моментом. Сейчас Борис скажет, а почему бы и не заплатить? Может быть, вам тоже будет интересно. Это у нас театр юного зрителя раньше назывался. Сейчас как-то по-другому. Ну, бывший театр юного зрителя. Так же и называется. Нет, ну как-то немножко по-другому. А смотрите, как оформлен красивый магазин «Цветы». «Цветы» и кофейня, вернее. Это кафетерия. Не кафетерия? Ну да, Это кофейня. кофейня. Почему кафетерия? Не кофейня. Правильно. Какие гирлянды красивые. Вот здесь такие все старинные дома. Старые. Ну, Они не старые. старинные, Их они сохраняют. И вот еще красивая Деревянные. кафешка. Тоже в таком старом Проходи. стиле. И сюда, и сюда. Видите, красиво как сделано. Попить кофейку. Ага. Кофе и кухня называется. Вот кулинарии открыли здесь. А впереди нас Кремлевская стена. Тоже сейчас реставрируют, все обновляют, приукрашивают маленечко. Слушай, Ир, а там заехать-то можно? Я вот что-то не посмотрел с этой стороны-то теперь. Вот тоже у нас реконструируют вот это вот пространство. Все провода укладывают под землю. Здесь раньше вверху было Знаешь, очень... сколько лавочек настроили, молодцы. Там впереди наш рынок городской. И все здесь благоустраивают. Ну что, вот тут заехать-то можно? И раньше тоже было хорошо Можно. здесь, на проспект Победы. Мне тоже нравилось. Вот немножко все переделывают в лучшую сторону. Так, а сейчас нам нужно подъехать к университету и найти там себе местечко, чтобы остановиться, машину оставить. Все заставлено машинами. Смотрите, какие уютные, красивые Слушай, я домики. там думаю, там не встать. Вот место есть, давай Нет, встанем. тут места нету. Это гостиница «Палисад». Сюда не встать вроде. А там ремонтируют ту улицу, поэтому трогать не будем. Это университет Вологодский. Зеркало, главное, не закрывать. Зеркало.
Это университет. Так, ну идемте в музей. Так, последний раз я была здесь летом, да? Мы, когда на колокольню туда лазила. Когда ты лазала? Лазала, Я не залезала. Так что у нас снова ничего не изменилось. Все по-прежнему. Слушай, ты меня прости, но вологодские кремы, он только похорошеет, А вон так он ничего не изменит. арт-объект, скамеечку кружевную, видишь, с бобинкой, перенесли вон туда. Ну, пойдем. Ну, мы идем вот сюда, вот, музей кружева. Одно время здесь был банк государственный. Забудьте взять с собой документ, подтверждающий право на льготу. Ты взяла с Прочитал? собой документ? Взяла паспорт Право с на собой. льготу. Прошу. Идем. Ну что, мы в музее? Здесь что-то есть новенькое. Вперед сходим. Смотри, какая красота, Боря. Какое покрывало на кровати. И накидушечка. Прелесть-то какая. Вот в прошлый раз я приходила, здесь ее не было. Это новое. Это новое. Покров. Это вообще. Смотри, за твоей спиной такая здоровая. Смотрите, какое чудо. Представляете, вот это вот сплести. Это, я не знаю, это сколько надо времени такое вот сплести. Такую красоту. 2,26 на метр 70. 1958 год. В 1958 году еще сплели. Сейчас подойдем совсем поближе, посмотрим. Так, ну-ка. Настоящий такой. Покрывал. Да? Давай вот это посмотрим. Это мне еще больше понравилось. Да? Посмотрите, какая красота. Какой Да. узор.
Переходим в следующий зал, на второй этаж. Посмотрите, какие красивые ступенечки здесь. Лестница мраморная. Добрый день. Здесь немножко темновато. Это вот зал, это не Вологодское кружево. Здесь представлен, ну-ка почитаем. По-моему, что-то европейское, да? Изготовлены в Европе. Да, Боря? Образцы иностранного кружева. Вот такие коклюшечки. Вот да, за ним сидит. Коклюшки из европейских стран. Это 16-й, подожди. Нет, я обманул, 21 век. Ослепу не разглядела. Разные коклюшечки. Почему ты решил 21-й? А там написано, видишь? Сейчас посмотрим. 16 век, интересно, плели кружево на коклюшках в 16 веке? Вряд ли. Хотя... 16 не знаю, в 18 веке вот это все наше. Ну, 18-й, да. 18 век, 19. Коклюшечки, да? Золотые нити в коклюшечках. Да, ну тоже разными плетут, не только белыми, как тут. Вот да, вот видишь? Вот эта дама европейка. Ну уж пусть она меня простит, что я ее так обозвала. Чепчики в кружевном. Вот это вот. Посмотрите. Это церковная одежда. Вся из золота. Кружева. Кружева золотые. Прочитаем. Это филонь. Шелк узорный, бархат, холст, вышивка золотая. Так. И здесь тоже церковная одежда. Красота. Так, идем в следующий зал. Здесь уже зал чисто русской одежды. Чисто русская. Русские сарафаны. Какая красота. Это не повседневная, скорее, одежда. Да? Нет, это не повседневная. Она не может быть такой красивой. Женщины Костюм. работали. Костюм женский Кадниковского уезда. Скорее всего, это парадный какой-нибудь. Ой, Костюм парадный. женский стенокосница. Ну, неужели в таких красивых Ну, я костюмах тебе они просто работали? говорю, Если что на костюм. читаю. Костюм женский тоже Кадникового уезда. Я думаю, что это ходили так, нет. Пробовали, может. Слишком красиво одевались Да. в Кадниковском уезде женщины, когда шли на работу в поле. Смотри, сколько этих штучек. Давайте посмотрим здесь что. Да, а вот уже наши вологодские коклюшки. Вот такие вот коклюшечки, видите? Ты посмотри, как она, видишь, растягивает этими Да. иголочками. Иголочками, да. Это же рисунок наносится Да. на бумагу. На бересту. Ну, раньше, может быть, на бересту, а сейчас на бумаге Вот, делают. Смотри, нет, ну я может быть на бумаге. Какой Вот красивый. берестяные сколки называются. Вот смотри. Сейчас посмотрим. Давай заглянем. Вот они, видишь? Берестяные сколки, то есть их разворачивали, дырочки уже там есть. Нет, ну может отсюда, да. Ну, я видела, как сейчас И- на и бумагу вот, наносят и рисунок и... Я понимаю, да, вот. А раньше же, видишь, такого грубого не было. Вообще-то 20 век. Это 19 конец 19 начало 20 Ну да, века. наверное, видите, наколотый узор. И вот когда плетут, иголочки вставляют в эти дырочки. Потом вот эта штучка, вот эта штучка ставится
Бобину. На валик втыкаются иголочки и по ним плетутся. Вон там иголочки. Ладно, пойдемте в следующий зал. Так, смотрим в этом зале. О, какие дамы-то стоят. Посмотри, шляпу. И все отсвечивает, кружевное. Сейчас прочитаем, как этот наряд называется. Кружевное манто. Воротничок. 20-30 годы. Ну здесь, да, посмотри, видишь, по одежде сразу определишь, что это где-то 30-е, 20-е, 30-е года. 20-30 годы прошлого столетия. Мгм. 1920 год. Вот дама. Очень красиво. Это вообще конец. Смотрите, какая красота, какое покрывало. Как он называется? Манто. Манто. Конец 19 века. Это шарф. Мне нравится вот эта вот цветная скатерть. Скатерть или салфетка это. Написано скатерть. 1920-23 год. Так, из каких нитей сплетена эта скатерть? Шелковые, цветные. Шелковые цветные нити. Красиво. Посмотрите, какая большая. Красота, да? Очень красиво. И смотрите, какой беретик. У нас тут девушка встречает передники. Называется фартук с наколками. Наколка на голове. Здесь смотрите, какая красота. Какое большое полотно. Так, прочитаем, какой год это. Полотно называется «Достижение земледелия и животноводства в Вологодской области» 1940-41 года. Видите, здесь изображены птицы, всякие домашние животные. Это, наверное, цветочки льна, колосья. Громадная. Так, ну а здесь, вот здесь Владимир Ильич Ленин, Калинин, Сталин, Буденный. У тебя на школьной форме не было таких? Такие кружавчики.
Вот мне нравится. Такой абажурчик на лампу. Диплом Гран-при Международной промышленной выставки в Париже, 1937 год. Отсвечивает так. Это фотография вверху. Кружевницы плетут кружево. Карточек такой. Вот это мой любимый зал. Больше всего люблю здесь экспозиции. Смотрите, какая прелесть. В прошлом году я показывала это все, ходила сюда, но захотелось еще разочек. Это скатерть, у нее размер 220 на 220 и называется эта скатерть чаепитие. Видите, сидят девушки и самовары по кругу. Обратите внимание. Это самовары. Маленькие чайнички на них стоят. А это девушки. И они как бы сидят за столом, за круглым. Это Кремль. Видите, здесь белочек. Елочки, белочки. Вот они, белочки, елочки. И скатерть называется белочки. Вернее, белочка. А это занавес. И называется «Север». Опа, качаю. Картина называется «Вологодские кружевницы», 1952 год. Вот эти барышни. Скатерть называется «Северное сияние». Такое нежное, нежное, нежное. Вот такие всполохи. Олени. Видно олени? Елочки. Такое нежное, нежное.
тут девушка. Меня зовут Борис. Что-то интересное хочет мне сказать. Посмотрите. Здесь показывают, как плести кружево. Две части кружева я соединила. Теперь я с крайней далеко. Полотнянка. И вот таким образом плетем из стороны в сторону, проплетаем основной орнамент. Чем еще вологодское кружево отличается? Вот мы в этом месте начали. Вот она, непрерывная линия идет полотнянки и сетки. Орнамент мы плели. И в итоге придем к этому же месту. Здесь будет зашивка. Я хотела посмотреть, как девушка плетет кружево. Оказывается, это проходит мастер-класс, и съемка запрещена. Поэтому я отошла и не стала мешать. Будем смотреть кружево дальше. Сейчас посмотрим. Я забыла, как называется эта скатерть, прочитаю. Называется это скатерть метелица. Диаметр 230. Так. Разворачиваемся и смотрим здесь это чудо. Скатерть это называется цветочная. Называется ладья. Даже букетик связан. Это панно называется «Веселая деревня». Гармонист, девушки. Солнышко, птицы. Так, а это называется скатерть. Угощаю рябиной.
Оно называется Вологда. Борис уже устал. И посмотрим еще на одну невесту. В коротком платьишке. Ой, какое чудо. Вот этот занавес называется «Рассвет». Рассвет. Вижу птиц. Вот это вот салфеточка яблонька. Цветная, с бусинками. Наверное, поэтому назвали яблонькой. Красиво. Здесь скатерть. Весенний перезвон. Так, переходим. Пойдем, я покажу еще одну вещь. Мне очень понравилось. Плетение одинаковое. Скатерочка называется «Красные цветы». Тоже бусинки. Цветочка, бусинки плетены. Так, что-то мне хочет Борис показать. Вот рисунок, вот результат. Технический рисунок панно. Вот, смотри, выше, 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 чтобы все было видно. А вот результат этого технического рисунка. Маленький цветочек. Вот еще раз. Теперь к этому вернусь. Рисунок. Результат. Результат. Фотография девушек, которые плетут, ученицы. Художественное училище имени Калинина. Красота и прелесть. Это был конкурс мастеров кружеплетения «Серебряная коклюшка» в 2006 году. Детская группа.
Девочки полили. И тоже фотография. С Юдашкиным здесь. Да, кстати, Юдашкин. Это фотография Юдашкин. Ну все, мы закончили осмотр. Очень-очень понравилось. Не может не понравиться. Вышли мы из музея, очень понравилось. Борис, тебе понравилось? Там, конечно, понравилось, Ирина. Не может не понравиться. Очень красивое кружево. Смотрел тут мастер-класс, показывали одной группе. У нее там, наверное, штук 12-15 или нет, там четное число. Значит, либо 12, либо 14, либо 16 коклюшек. Она их пальчиками перебирает, раз, все получается. У меня даже глаза не успевают смотреть, как она их перебирает. Все думаю, такие вещи здоровые, большие. Как это все плетется, как это все делается. Молодцы, молодцы наши женщины. Мужиков как клюшечников нет. Ну, попробуй. Нет. Возьми мастер-класс. Нет. А вы не подскажете, не знаете, мужчин как клюшечников нету? Мужчин нету, но я знаю одного мужчину, который сидит за что Делает, да? Ну только один. Ну, я одного только знаю. Остальные все Вот сидят. второй еще хочет. Ну пойдем. Пойдем. Пойдем по кофейку. Можно все научиться. Научиться-то можно, только я вам девушка показывала, я даже не успеваю. Заговорил женщина. Здравствуйте. А это магазин. Можно снимать, да, вас? Мгм, спасибо. Так, развернемся. Что, мои рубашки, брюки, слушай тебе, деревья. Здесь можно купить изделия с вологодского кружева. Можно какие-то сувениры еще купить. Смотрите, какой здесь, какая экибана здесь. Платье из льна. Это чтобы головку солнышко не напекло. Варенички такие маленькие, сувенирчики. Ну, здесь кафе. Главное, чтобы кофе здесь был хороший. Вышли из музея, и у нас погодка улучшилась. Солнышко немножко приглянуло. Сейчас немножко прогуляемся. Чуток. Речка обмелела, собаки речку вброд переходят. Елки-палки, посмотрите, что делается-то. Собакам по колено. Собаки, вы куда пошли гулять? Точно вброд переходят. Пытаются.
Ничего Они так. пытаются форсировать речку. Так, не получилось у нас выпить кофеек. Кофеек не получилось выпить. В музее идем в наш любимый камин. А там не было капучино. Американо не захотел я пить. Это наш любимый камин. Привет, дорогой, давно в нем не были. Заходи, горбушка мешается твоя. Добрый день. Возьмем кофе и будем пить. Может, какой-нибудь флэт. Большой капучино и маленькая профитроля. А Борис блинчики. Не блинчики, а блинчик. Борис тоже много не ест. Он свежий.